Давай. Подожди. Так, не знаю. Всем привет, с вами Буся. И сегодня они со мной будут играться. И как раз они поедут в дом Вадима. И они там будут... Да, ладно, я сам скажу. Мы поедем до меня. Кто смотрит, я на вершине живу. Улица... Ой. Не говори. Мало что вожу нафиг. Грабанут. Я потом сам их заграбастаю. Давай. Да. Мы будем помогать подготавливать день рождения моей мамы. У нее будет юбилей 30 лет. Давай дальше, попёр. Там будем помогать готовить. Короче, няньки. Да, няньки. Вот. Так слово и вертелось на языке. Ты себя-то хотя бы сними. Всем привет, ребят. Подожди, мутно. Дай. Всем привет, ребят. А то я на каждых видео и только все говорю. Давай, крути там далее. А подожди, это я забыл. Я ж не казенный. Лучше пока себя поснимай, пока вспомню. Пока Бусю поснимай. Вспомню. Мы будем сегодня с ней играться. Буся. Мешок. По-моему, она уже не хочет играть. Ленивая. Ты ленивый мешок. Буся. Вот вы видели, что она сейчас сделала? Стой. Ну, короче, ты ее упустил. Нет, я не упустил. Вот она. Сюда быстро. Там где-то. Вот она. Морду покажи. Вот, если вы ее помните, напишите в комментариях. Она была в первом видео. И сейчас вам покажу, если вы их тоже помните. Сейчас вам покажу моих черепашек. Ну, вы их помните. Вот это Пашка. Это вот я. Черепашки были в прошлом видео. Да. Вот 2 Макса. Ой, я случайно. И вот 1 Ярика. Ну все, идем. Бур большой. Если вы, конечно, помните. Ну, думаю, на этом видео мы попрощаемся. Да. С вами был Хьюбка или же Вадим. И Зим Замзуг или же Макс. Всем пока.